Здравствуйте! Я так люблю собак. А где их можно увидеть сразу? Много разных, необычных и очень красивых. Конечно, на выставке. Такую собаку я вижу первый раз. Можно с ней познакомиться? Да, конечно. Скажите, как его зовут и какая это порода? Зовут его Оникс Май Легаси, порода жесткошерстный фокстерьер. Какой у него характер? У нас молодой, озорной, спортсмен. А это, по-моему, мопс. Они такие симпатичные и смешные. Я бы тоже хотела, чтобы у меня была такая собака. А за что вы любите мопсов? Это очень красивая, добродушная собака, любящая, отзывчивая, поэтому и люблю мопсов. За ним сложно ухаживать? Не очень сложно за ними ухаживать, не сложнее, чем за любой другой собакой. Я понимаю, что собака это не игрушка, но они настоящие друзья. Человек собаки друг. Человек собаки друг. Это знают все вокруг. Это знают все вокруг. Понятно всем, как дважды два. Нет добрее существа. Лапу первым подает. Лапу первым подает. Волю нервам не дает. Волю нервам не дает. Еще никто не замечал, чтобы хоть раз он зарычал. Он не лает, не кусается, на прохожих не бросается. Вау, вау, вау! И на кошек ноль внимания. Вот это воспитание!